Все, я вернулся, поэтому можно продолжать. Про бич всех поездов, про храп. Храпят все. И собаки, и кошки. Наверное, только дети не храпят, и подростки. И то подростки не все. Причем, сами понимаете, есть храп, при котором можно спать, есть храп, при котором спать довольно-таки тяжело. Но это... Самый в этом плане интересный момент. Женщина одна мне попадалась. Не успела она зайти в купе. Она в годах такая. Молодой человек, а вы случаем не храпите? Я говорю, не знаю, говорю, от собственного храпа ни разу, говорю, нет, не просыпался. Ой, а вы знаете, я так не люблю, когда храпят, я вот спать не могу. Угадайте, кто всю ночь не спал? Храп стоял такой, что я выходил в коридор, невозможно было. Поэтому не надо говорить о том, что все другие такие, а вы не такие. Не, мы еще хуже. Хе-хе-хе.